Хотим 25 числа именно действительно всеукраинскую акцию, то есть не только на Майдане, показать, что люди съехались, но и устроить по всей Украине максимально возможный охват. Людям надо было вернуться, отдохнуть, подготовиться, собрать людей. И на 25 число выйти уже э, всем вместе, не только с Майданом, но и с другими городами. То есть акция должна быть общеукраинская, а не только Майдан. Почему выбраны именно вот четвертое? Это, <связать> это чисто технические причины, я объясняю. Людям надо было вернуться, они вернулись 23-го, им сутки надо отдохнуть, сутки на организацию, до организации, до собрать, обзвонить людей и выйти 25-го все вместе по всем городам. Только по этой причине. Городок стоит палаточный бессрочно. Какое количество людей? 300, а здесь... Ну, тяжело сказать. То есть 18, 16 18 там, если всех посчитать, то больше 200, 250 тысяч человек участвовало. То есть, ну, акции нарастают, как вы видите. То есть 22 числа здесь был практически забитый Майдан. То есть, что будет 25-го? Ну, я думаю, что в конце, может, не 25-го, а может, чуть позже, но действительно миллионы выйдут. Тем более мы, если нас не будут слушать, будем разворачивать акцию уже не только с экономическими требованиями.